Ну, как и это второе Настя. Так, а, ну, что? Сейчас не помню. Такая тебя. Окей. Бутылка и ударил по головой. И знаешь, такие тут именно. Как лучше, как лучше пытаюсь найти эти противогаз, когда я не найду, это не когда какой маньяк в комнате найти. Я подумала, слушай, вот, вот, а,
Ночь. Отлично. Моей комнате. А тут плохо. Скорее. Извини.